Халатність зі сторони вільнянського міського Монгоспу, чи самовільне втручання в електричні мережі мешканців першого під'їзду 20-го дому що по вулиці Бочарова. Саме перед цим питанням постали обидві сторони конфлікту. На минулому тижні кілька сімей понесли матеріальні збитки, що оцінюється майже в 20 тисяч гривень. Від короткого замикання в одній з щитових першого під'їзду будинку Бочарова 20. Где-то в полдвенадцатого, значит, что еще говорит, произошла вспышка в квартире, все, все лампочки, резкий, значит, такой свет, <как> резкая вспышка. Значит, смотрите, у меня сгорели мозги на холодильнике, тысячи две-три плату поменять, системный блок компьютера, ну, приблизительно тысячи четыре -пять. Поломался котел и телевизор, и тюнер. Да что вы позволяете съемку? Да, пожалуйста, с телевизора горит, лежал, встраивался, Вот тут вот, вот, и все. У меня сгорел телевизор и компьютер. Погорели электроприборы на кухне, телевизор и микроволновка. У меня сгорела стиральная машина. Я сначала обратился к адвокатам, к юристам, посоветовался, что мне делать в данной ситуации. Значит, юристы мне объяснили, что эта организация должна в этот же день составить акт в котором опросить по, по в котором указать фамилию, имя, отчество, жильца и конкретно, что вышло из строя. Э -э, в этот же день, после, вернее, после общения с юристом, я обратился к Мещерину с просьбой предоставить, составить акт. на что Мещерин сказал, мы занимаемся, мы все ремонтируем, сегодня навряд ли, завтра акт будет. Значит, я вернулся опять к адвокату, адвокат мне сказал, что необходимо засвидеться именно сегодня, факт, случившегося, Поэтому я написал вот заявление на меську Раду, да, в которой все четко отобразил. Факт случившегося и с просьбой разобраться в данном инциденте. Следующий нюанс. Я неоднократно подходил к Гуляеву с просьбой выделить специалиста для составления акта своими силами. Депутата. Значит, мне в этом отказали. Опять подошел к Мещерину. Мещерин мне конкретно, ясно сказал, никаких актов мы составлять не будем. Ни по каким квартирам мы ходить не будем, и что вы вообще ходите, вы тут один ходите, сочиняете, что у вас там что-то будет. У цей же день в Вильнянске с был складанный акт про данный выпадок. Было установлено, что имеется как раз на тех этажах, где в квартирах у людей есть какие-то претензии, следы самовольного вмешательства в действующей системе электроснабжения, сорванный звон, замок на щитовой третьего этажа, э, упавший болт. Жильцы самовольно установили, установили автоматы, э, которые не соответствуют разрешенной потребляемой мощности. Согласно договору между вальянским ресом и каждым жителем многоэтажного дома, Потребляемая мощность на каждую квартиру определена в размере 2,5 кВт. Для этого предусмотрены пакетные предохранители 16 ампер. А, допустим, в квартире 12 были установлены 2 по 25 Не довіряючи міському постраждалі вільнянці звернулися до вільнянської міської ради і викликали незалежного електрика із Запоріжжя та депутата міськради Іну Дяченко. Електрик пояснив своє бачення причини короткого замикання в щитовій, про що також був складений акт, у якому сказано, що воно виникло в результаті закривання дверки електричного щита та погано заізольованого фазного дроту, після чого пішла напруга 380 вольт, що і стало причиною виходу зі строю побутової техніки. кто-то, я не знаю, кто сейчас производил эти манипуляции. Вот здесь вот напрямую сделали мимо автомата, здесь сделали соединение с круткой. Неплохо заизолировали, потом при закрытии двери как раз получается, вот произошло раз в этом месте, прогрело. прогорел щиток. И получилось, что на данный момент было короткое замыкание, то есть фаза пошла напрямую на ноль. Ноль, вот он есть, соединенный. Кем-то не знаю, от і на ноль вот, От ноль стаєковий. Люди збираються подавати колективне звернення до прокуратури району та позовну заяву до суду. Натомість директор міськомонгоспу запевнив нас у тому, що вони теж викликали організацію, яка проведе незалежну експертизу та встановить причини короткого замикання. І у разі, якщо воно виникло з вини їхнього комунального підприємства, то всі матеріальні збитки людям будуть виплачені, каже Юрій Міщерін. экспертиза покажет, что это наша вина, то, естественно, мы, как эксплуатирующая организация, будем ремонтировать людям технику. Если же окажется, что это не так, а все-таки это замыкание произошло по вине жителей, то тогда вопрос будет решаться уже как-то по-другому. Враховуючи бажання двох сторін конфлікту, щоб була все-таки встановлена істина, юридичний відділ нашої редакції також готує звернення до Вільнянської прокуратури, щоб останні з'ясували все таки причини ситуації, яка склалася у той день, та перевірили на законність дії обох сторін, аби потім висвітлити на нашому каналі результати цієї перевірки. З вами був Віталій Стешенко. До зустрічі у наступному відеосюжеті.